Футбол. В предыдущей серии. Арч должен позаботиться. У них даже потока нет. Напоминаю, если мы проиграем Red Tigers, то для нас все кончено. Без Ти мы и так не выиграем. Футбол — это занятие, недостойное тебя. Играйте жестче. Неудивительно, что они проигрывают. Они никогда не пасуют Мэй. Ты что делаешь? Не мешай профессионалу. Отличный удар, профи! Пора просыпаться. Что же касается тебя, Синет, если ты и дальше будешь солировать, то... Что вы тогда сделаете? Удалите меня с поля? А кем замените? Как насчет меня? Думали, я позволю вам проиграть без меня? 6-я серия. Второй ветер. Автор сценария Лоран Тернер. У вас тревожный вид, Клэмп. Тия давно не тренировалась и не играла после травмы. Я смотрела ее, она в хорошей форме. Это большой риск. Риск может обернуться возможностью, Клэмп. Особенно, когда счет 3-0. И не забывайте, они плохо играют головой. Поэтому по возможности используйте высокие передачи. Если мы хотим выиграть, то выложиться надо на 110%. Это единственный шанс. На этот раз я с ним согласен. Ты должен быть всегда с ним согласен, Джок. Рокет — твой капитан. Не забывай. Что она здесь делает? Арчи, я не знаю, как тебе это удалось, но тебе это даром не пройдет. Слушайте меня внимательно. Берегитесь 4-го номера. Не спускайте с нее глаз. Она очень опасна. У вас есть 1 тайм, чтобы отыграться. Я на вас рассчитываю. Ты готов? Ух ты, ты видел? Отличный пас. Ну, давай! Что ты? Бей! Пора забивать! Бей же! Ну, Майя, что тебе говорит твой хрустальный шар? Зачем мне хрустальный шар? Ты же сама видишь, что они решили перехватить инициативу. Давайте я! Она воспользуется дыханием. Молодчина! Давайте! Давайте! Да! Да! Есть! Есть! Браво! И не забывайте,
По возможности используйте высокие передачи. Что я вам говорил? Не спускать с нее глаз! Нарушайте правила, если надо. Тия! Тия, что с тобой? Симбай, ну скажите, что она не сильно ударилась. Все в порядке, Арч. Можете не беспокоиться. Бить буду я. Потрясающе! Арч, они выдохлись. Они не выдержат, если назначат дополнительное время. Забивать надо сейчас. Вы слышали? У вас осталась 1 минута. Представьте, что это самая важная минута вашей жизни. Если мы выиграем, то будем драться за кубок. Надо забить гол. Надо забить гол. Дыхание. Дыхание. Есть! Здорово! Да! Мы сделали! Да! Потрясающе! Мы еще встретимся, Арч. Подожди. И на этот раз я выиграю. Вы
В эфире Аркадия Ньюс. Новости для всей галактики. Репортаж с планеты Акелиан, где, как вы видите, сейчас большой праздник. Ты понимаешь, Майя, мы войдем в историю! Это было так здорово, вы не представляете. Отлично. Отец больше не сможет запрещать мне играть. Жаль, что он этого не видит. А теперь неприятная часть. Порадуйся хоть минуту. Мы выиграли, Арч. Мы будем участвовать в турнире. Я знаю, Клэмп. Не будем тянуть время и возьмем интервью у героев матча. Ти и Джок, который на последней секунде забил сказочный гол и сделал свою команду участницей будущего турнира. Ты отлично играла, Мэй. Не хвали ее. Она может играть еще лучше. Мэй, ты должна приложить все усилия, чтобы стать нападающей. Смотри, журналистов интересуют только те, кто забивают голы. Если хочешь стать знаменитой, ты должна стать нападающей. Я на тебя рассчитываю, Мэй. Фу, ты раскис больше, чем я думал. Что ты сказал? Я думал, что любовь делает слепым, а не глухим. Любовь? О чем ты говоришь? Приведите мою дочь. А? Это твои родители? Она уже знает о конфликте Ти с родителями? От Келли, Мистик, ничего не утаишь, как ты знаешь. Особенно, когда нужна ее помощь. Верно? От тебя тоже ничего не скроешь. Я стою рядом с родителями звезды сегодняшнего матча. Я, конечно же, говорю о Тие. Госпожа посол, господин посол, вы, наверное, очень гордитесь вашей дочерью, не так ли? А? Что? Ведь это большой плюс для вашей дипломатической карьеры. Вы родители восходящей звезды галактического футбола. Не сомневаюсь, вы это понимаете? Да? Невероятно. Келли Мистик сделала за 1 минуту то, что я не смогла бы за 20 лет. Ты понимаешь, Рокет? Я смогу остаться в команде. Я за тебя рад, Тия. И за команду тоже. И за себя. Нам пора возвращаться. Ты права. Арч, его нигде нет. Он исчез. Злишься, Синет? А вы? Что-то вы не веселый. Вы проиграли, а моя команда выиграла. Да, но без тебя. Тебе-то что? Что ты скажешь о победе? Настоящей, нашей. Я же вам говорил, я создан для величия. Серьезно? Ага, мне ты ничего не говорил. Он что-нибудь говорил тебе? Нет, никогда. А тебе? Нет? Нет? Ладно, ладно. Я знаю, что уже достал вас, но вы просто не понимаете. Дыхание Акелианы — это... Не знаю, как объяснить. Да? Это такое странное чувство. Как будто мое тело пронзила невероятная энергия. Это был я. И все же не я. Ну тогда все понятно. Я вдруг почувствовал пробуждение силы, которая дремала во мне с самого рождения. Да,
С самого рождения! Точно! Нет, я не знаю. Вы многого не знаете, друг мой. Метапоток для невооруженного глаза не видим. В отличие от вашей некомпетентности. И я не гадалка. Я не могу делать выводы на основе простых изображений. А профессор Лобнер мог. Профессор Лобнер создал метапоток, но он и профессор Изон исчезли, насколько мне известно. Вам слишком мало известно, мой друг. Если мальчишка обладает дыханием, это не случайно. Метапоток без причины не возникает. Я это знаю. Эти юнцы явно заслуживают нашего внимания. Ступайте, я вас не провожаю. Не пора ли вам проснуться, Лобнер? Профессор Клэмп. Он создал все тренажеры для Snow Kids. До этого его ученая карьера была ничем не примечательна. Несколько научных тем в секретных лабораториях Техноида, компании, которую он ненавидел, если верить его словам. Впрочем, одна вещь меня все же заинтриговала. Да. Да, и вот какая. Чем занимался этот самый Клэмп до Великой Океанской катастрофы, неизвестно. Никаких данных. Все мои поиски закончились ничем. Как будто Клэмп каким-то таинственным образом возник именно в этот момент. Проинформируйте госпожу Симбари. Что символизирует этот знак? Я не знаю. Сколько я себя помню, это было моим автографом. Но что это? Математический символ? Ваш фамильный герб? Пароль? О, если бы у меня сохранились воспоминания о том, что было до оледенения. Как бы там ни было, я принес вам игру. Я ее изменил, чтобы у игроков было меньше жизни. Так интересней играть. Ну что ж, приготовься к поражению. Еще чего. Памяти вы, возможно, лишились, но джойстик у вас все тот же, доисторический. Ты прекрасный защитник, Мэй. Как нападающий я буду еще лучше. Возможно. Я в этом уверена. Уверенным могу быть только я, Мэй. Конечно, тренер. Извините. Честолюбие — это хорошо, Мэй, но порой оно плохой советчик. Ты уж поверь, я-то знаю. Великолепные кадры, не правда ли, Уоррен? Их так и хочется смотреть снова и снова. Прошлое меня не интересует, только будущее. Да, будущее. Сегодня нас оно интересует как никогда. Впереди Кубок Галактик Футбол. Его все ждут. Так, перейдем же к жеребьевке и определим состав группы отборочного турнира. Но сначала слово нашему спонсору. Если мы окажемся в одной группе с Лайтнин Уоррена, я изменю имя и просто исчезну с лица планеты. Включите нас в одну группу с Лайтнин! Включите нас в одну группу с Лайтнин! Очень смешно. Жизнь с техноидом намного приятнее. Тише, начинается. Жеребьевка для группы А. Прошу вас, Уоррен. Это решающий момент чемпионата. И кажется, Уоррена интересует то же, что и вас, дорогие зрители. Кто с кем будет играть? А вот и ответ. Группа А. Райкерс, Pirates, Shadows и, наконец, Snow Kids. Извини, Майк Райс, я остаюсь. Жаль, придется смириться. Что поделаешь? Группа непростая, но могло быть и хуже. Верно, сэр? Состав группы А позволит Арчу еще раз встретиться со своим бывшим товарищем Артегором Нексусом, который только что подписал контракт и будет тренером Shadows. Ты знал? Но это не единственное изменение в составе Shadows, поскольку в команде будет играть бывший игрок Snow Kids Сенат. Я знаю, что ты думаешь, Арч. История повторяется.
Артегр никогда не прекращал развращать все вокруг себя. Но Клэмп, Синет еще ребенок. Тран, это ты? Тран, это не смешно. Нет! Кто ты? Сейчас ты все вспомнишь. Ну, Лобнер, каково это, когда тебя освежают память? Можешь не сомневаться, это еще не конец. Постепенно, мало-помалу ты все вспомнишь. Этот взрыв, оледенение океаны, в этом виноват я! Не бойся, Лобнер, никто не узнает. Никто ничего не узнает, пока ты будешь делать то, о чем я буду тебя просить. Смотрите в следующей серии. Если будете так играть, вас съедят заживо. Вы слышите? Заживо! Вставай, надо держаться. Хорошо, Рокет, мы знаем, что должны делать. Если ты племянник Арчи, это не значит, что ты должен нас учить. Ты влюбился, старик? Влюбился? Ты спятил? Сэр, Рокета здесь нет.